Ты на камеру снимаешь? Так, так. Чтоб потом знали, кто научил девочку. Вот тебе. Так, так, И сильнее. сама боится, бедненькая. Ап. О, правильно. Молодец, какая умница. Может, боится. А ну давай мы молоток ей сейчас дадим. Ого. Софа, давай ты ложкой, а бабушка молотком будет стучать. А что еще у тебя бабушка? Покажи, как мне стоит. Тебе бабушка делает пивной стол. Дай. Такие мышцы поднакачаешь таким молотком. Ты все снимаешь? Весь компромат. Мордочка, конечно. Боится маленькая девочка. Морщится? О, Наковальня. Видишь, бабушка? соседи рады. Ну, еще Ну, бабушка столько лет тихо была. Вот так.